те мечи Инь и Ян. Проклятье. Приемный отец, госпожа Минью пропала. Если ветер и Минью изучили стиль вечной любви, то боюсь, что... Это невозможно. Семья Минь никогда не предаст город близнецов. Они не посмеют. Волна. Передай приказ закрыть ворота города. Ветер должен умереть. Найди Минью и мечи города близнецов. Слушаюсь. Мастер. Мой сын. Что с ним случилось? Он погиб. Ты недостойна носить имя Минь. Мастер, я не понимаю. Семья Минь обязана защищать город близнецов. Как получилось, что ветер убил моего единственного сына? Молодого мастера убил ветер? Где Минью? Ты думаешь лишь о своей Минью? А как же твой долг передо мной? Я заслуживаю смерти. Если бы я знала, чем это кончится... Я бы убила ветра. Что ты сказала? Ты видела ветра и позволила ему уйти? Мастер, не сердитесь на меня. Минью угрожала покончить с собой. Я хотела, чтобы Лон Мин и Минью изучили стиль вечной любви, и вы соединили мечи города близнецов. Старая ведьма! Из-за твоей слабости погиб мой сын. Он умер от удара, который нанес ему ветер. И к тому же я потерял мечи. Я думал, что ветер похитил Минью против воли. Но оказалось, что они вдвоем убили моего сына. Ты совершил ошибку, позволив ему уйти. Как я хочу уничтожить тебя! Очень хочу! Но это не вернет мне Мина. Когда я убью ветра и Минью, я вернусь за тобой. Приемный отец. Ты нашел этих изменников? Мы обыскали весь город, их нигде нет. Я знаю, где они. Ты тяжело ранен. Давай отдохнем здесь. Что это за место? Это склеп семьи Минь. Это запретное место. Здесь нас никто не найдет. Идем со мной. Это... Она. Она помогла старому мастеру Лонгу построить город близнецов. Мне тоже было любопытно, почему этот медальон не взять в руки. Лола сказала, что только истинная любовь тронет сердце госпожи Минь и освободит медальон. Любовь, которой быть не суждено, недолго будет длиться. У городских стен они будут рыдать, ибо несправедливые небеса обрекли их на отчаяние. Держи.
Нет, оставь себе. Может быть, когда-нибудь, когда меня не станет, ты посмотришь на него и вспомнишь обо мне. Не говори так. Мы взяли нефритовый медальон. Значит, госпожа Минь благословила нас. Но я ослушалась наказа своих предков. Я не заслужила их благословения. Госпожа Минь, прости Минью за то, что она нарушила твою клятву. И если ты должна кого-то наказать, накажи меня. Только не вини Лоло. Прошу тебя. Минью. Она услышала тебя на небесах и простила. Ты так думаешь? Это ты во всем виноват. Из-за тебя я согрешила перед семьей. Знаешь, когда я сидела на свадебных носилках, мое сердце умерло. Я сказала себе, раз я родилась в семье Минь, я подчинюсь своей судьбе, лишь бы тебе удалось живым покинуть город близнецов. Ветер, встреча с тобой перевернула мое сердце и изменила мою судьбу. И мою тоже. Когда я увидел, как мимо проплывают твои свадебные носилки, мое сердце разбилось. Как я мог допустить, чтобы женщина, которую я люблю, пожертвовала всем ради меня? Тогда моя жизнь потеряла бы всякий смысл. Минью, я знаю, что заставил тебя принять трудное решение. Но я не могу жить без тебя. Минью, ты сердишься на меня. Глупенький, как же я могу винить тебя? Я только боюсь, что Господь не исполнит нашу мечту. Если Господь знает, что такое любовь, Он благословит нас. Минью, даже если нам придется расстаться, сейчас мы вместе. Когда госпожа Лонг совершила самоубийство, она прокляла всех дочерей семьи Минь, чтобы ни одна из нас не смогла быть вместе со своим возлюбленным. Люди думают, что название города близнецов означает воссоединение. Но на самом деле, это символ разлученных любовников. Это гнилое место. Ветер. Я боюсь, что не сумею удержать тебя. Проклятие не властно над истинной любовью. Что бы ни случилось, мы с тобой будем вместе. Может быть, нам отведен короткий срок. Но мне этого достаточно. Ветер, это змея Лонг нашел нас. Будет бой? Ветер, что с тобой? Я отдам тебе свою ци. Не волнуйся, все будет хорошо. Идем.